языка и литературы в группе 102. Заходи. Дима, извини, что я не в кокошнике, не в вечернем платье. Я не знала. Практически не соответствует твоей красоте, не заболей, извини. Дима пришел, сам пришел. Ой. Дим, даже не представляешь, сегодня напьюсь. Ой. Думала, все, праздники закончились. Опять гадство напьюсь. Димка, а что случилось? Что ты пришел? Не, просто на улице холодно, чисто погреться. Дима, а зачем ты пришел? Скажи мне, пожалуйста. Учиться пришел. Димка, придется и завтра напиться. Димка, я ж так сопьюсь. Все, а женский алкоголизм, он неизлечимый. Димка пришел. Ничего себе. Совостик. Я, Димка, все думала, делать мне татуировку или нет. Я теперь знаю, сделаю, даже знаю, что. Димка Совостиков. На левом предплечье, ближе к сердцу. Причем крупненько так. Вот только не знаю, готическими буквами или русскими. Наверное, через дефис. Сначала готику тисну, а через дефис русский алфавит. Вон Тёмка завидует, он думал, что я напишу все-таки Баишев. Нет, Тёмка, извини. Ты меня фотографируешь? Нет, снимаю на видео. В Ютубе выложи и напиши. Не, ВКонтакте. И напиши: радость преподавателя по поводу захода ученика. Это так, там не слышно ничего на видео. Все, Тём, выключай, я и так